Один момент. Ты приходишь ко мне и смотришь это видео, но не проявляешь ко мне должного уважения и даже ничего не пишешь под этим видео. Скажи мне, кто ты после этого? И как я могу позволить тебе продолжить просмотр? Говоришь, посмотришь это видео целиком и даже подпишешься? Хорошо, я позволю тебе продолжить просмотр, но впредь скажи мне, что общего между макаронами, деловыми костюмами и Италией? Хорошенько об этом подумай, а я подожду твоего ответа. А пока я поведаю тебе об истории одного сицилийского мальчика, ставшим в Америке уважаемым бизнесменом. За выпуск сия истории в 2002 году отвечала чешская студия Illusion Softworks под руководством Даниэля Вавра, который в то время никому не был нужен. И в небольшой компании из десятка человек и одной бутылки шампанского они выпустили общепризнанный шедевр мирового класса, который лишь одним своим видом заставляет трястись всю серию GTA. И к нашему времени серия игр Мафия насчитывает десятки игр, и выкупившая 2K права на франшизу сейчас купается в деньгах. Ну или я попутал таймлайн. Ведь после выпуска первой и второй частей Мафии Даниэль Вавра, писавший сценарии для этих игр, покинул Illusion Softworks и отправился писать фанфики по Kingdom Come Deliverance о приключениях Генри и Птачика. Воу-воу, мужики, полегче, держите социальную дистанцию. А выкупившая 2K Illusion Softworks без ключевого сценариста осталась лишь с громким именем, но без главной звезды. Поэтому Illusion Softworks переименовали в 2K Чеш и, не выпустив ни одной игры, ее упразднили до Ангар 13, выдавив из себя этот шедевр. И когда казалось бы, что эту серию можно хоронить, в 2020 году Ангар 13 представила ремейк классической Мафии, чтобы дети 20 лет и младше могли прикоснуться к величию. Ведь в наше время далеко не каждый захочет почувствовать себя суровым геймером нулевых, когда есть Fortnite и Dota. И хотя история с первой Мафией никак не может устареть, но вот графика может показаться отталкивающей, а игровые механики с упором в реализм могут показаться слишком сложными. Ведь на прохождение одной лишь миссии могут уходить часы, так как нам предстоит очень много ездить. В каждой миссии приходится добираться из начальной точки к конечной, а затем обратно в самое начало. И если это кажется чем-то простым, то на деле добраться к начальной точке после выполнения задачи — это тот еще челлендж. Ведь после выполнения квеста у нас может быть мало здоровья, или на Томе будет открыта охота, и придется на неповоротливом и медленном корыте уворачиваться от преследователей. Добавьте к этому еще и агрессивных копов, которые агрятся даже на превышение скорости в 1 км в час. Yikes. И из-за этого приходится сбрасывать всю скорость автомобиля, а затем набирать ее заново. Поэтому если сравнивать оригинальную Мафию с той же Vice City, она получилась намного душнее. И далеко не каждый в то время смог пройти Мафию. Ведь даже сейчас с выходом всех переизданий и патчей при моем прохождении игра умудрилась как-то сломаться, из-за чего мне пришлось ставить чужое сохранение. Но если на ПК игра выглядит еще более-менее, то на консолях это просто ужас. Потому классика классикой, но лучше перейти к ремейку, в котором нас встречает Томас Анджело, позвавший федерала на серьезный разговор. Как оказывается, Анджело состоит в преступной организации Дона Сальери. Ёбаные итальянцы. И он собирается сдать всю итальянскую мафию в обмен на защиту своей семьи, так как на него ведется охота. Ну а дабы не быть голословным, он начинает свой рассказ. Жил, значит, Томас Анджело обычной жизнью, пока в одну из ночных смен ему не повстречались два бандита, которым срочно нужно было оторваться от преследователей Морелло и попасть в маленькую Италию. В отличие от оригинальной игры, ремейк упрощает погоню до полного абсурда. Если в оригинале машина Томми вообще не ехала... Ну давай, поднажми. И единственным вариантом оторваться от погони было мансование возле столбов, что тоже так себе альтернатива, то в ремейке и вовсе достаточно приехать по указателю на карте, и противник отвалится сам собой. А за эту погоню Анджело устраняет практически четверть итальянской мафии, превращая погоню парочки бандитов в какой-то экшен-боевик. И я хочу напомнить, что игры мафии, как это дерьмо тут оказалось, возьмите, сэр, вам нужнее, это не про эпичные погони со взрывами в конце, а про напряжение и реализм. Ведь тот же Крестный Отец и Клан Сопрано славятся не тем, что в них крутые перестрелки или погони, а за грамотно прописанных персонажей и неожиданные повороты, что в первых двух мафиях и олицетворяло дух криминальных семей. Но нет, Ангар 13 на опыте третьей мафии решили, что напряженные моменты это слишком сложно. И напихали практически на каждом углу взрывчатки. Тем временем Анджело добрался до бара Сальери, и Ангар 13 в очередной раз проебались с напряжением и драматичным моментом. Мистер Сальери передает привет.
а потому не вижу смысла перечислять каждый из них, и вот финальный список по моему мнению. И получив такие нужные, но нежеланные таким способом деньги, Томми на следующий день выходит на смену в такси, где можно в спокойной обстановке покататься по городу, развозя пассажиров. Действие игры происходит в вымышленном городе Empire Bay в 30-х годах во времена Великой депрессии и сухого закона. В отличие от оригинала, ремейк намного лучше передает атмосферу того времени, диалогами персонажей и отрывками газет, а также качественными зданиями. Стоп, что это? Почему здесь всего 2 полигона? О нет, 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 нет! А кататься по городу мы можем на таких же мыльных автомобилях и мотоциклах. Автомобили в этой эпохе для меня показались слишком уж быстрыми, поскольку за основу взят транспорт из Третьей мафии. Да и в отличие от оригинала не чувствуется появление нового быстрого транспорта. Но вот мотоциклы, а точнее один мотоцикл с разной раскраской, это что-то новенькое. И хоть у него и необычное управление из-за небольшой задержки во время поворота, но это делает поездку куда более увлекательной. Закончив развозить клиентов, Томми решает передохнуть у маленькой Италии, где на него набрасываются бандиты Морелло. Поэтому мы сбегаем от них через переулки города прямиком к бару Сальери, где встретившие нас Сэм и Поли дают понять преследователям, чтобы они убирались. А тем временем, желая отомстить за такси, Томми просит разрешения у Дона Сальери, который предлагает решение разбить парочку автомобилей Морелло. И в процессе это даже нравится Тому. Поэтому, вернувшись с задания, Томас втягивается в работу семьи. Ведь поначалу Дон Сальери кажется рассудительным и крайне мудрым человеком, у которого в семье есть собственные правила, которые никто не нарушает. И в противовес такому, с одной стороны, положительному персонажу стоит Дон Морелло, которого сразу показывают как неуравновешенного и импульсивного наркобарона. Ведь если Дон Сальери сказал, что на его районе не будет никакой дряни, то так оно и будет. И вот нам рисуют положительного и отрицательного персонажа, чтобы во время убийств, рэкета и ограбления Томми не мучила совесть, ведь все это на благо семьи. Так считал и сам Томми, и чем дольше он работал на Сальери, тем сложнее становились поручения. На одной из таких миссий Дон Сальери приказывает устранить одну девицу за ее длинный язык, но для Тома это слишком радикальный метод. И одно дело убивать преступников, а здесь ни в чем не винная женщина. И чтобы совесть не сгрызла его изнутри, он позволяет ей спокойно уйти. И тут всплывает такой немаловажный элемент, как линейность. Те, кто играли в мафию, думаю, уже обратили внимание на то, что я рассказал часть из оригинальной мафии, так как, по моему мнению, она намного лучше отражает характер и дальнейшую мотивацию Анджело. Ты угроза для нас. Это неправда. Это не может быть правдой. Том, подожди. Я не знала, что я кому-то навредила. Я хотела помочь своему брату. Он Такое могло связался с случиться гангстерами, только со и мной, они ну и хотели убить дерьмо. его. Не могу я Я просто думала, так если убить он женщину. рассказывать Молодую, им то, наивную чего они дуру, не которая знают, хотела они спасти щадят своего его. брата. Скорее всего, полного ублюдка. Я просто хотела С другой спасти стороны, своего разве за родного это брата. стоит убивать? Я думаю, вы согласитесь, что характер персонажа раскрывается лучше, когда он сам решает, как ему поступить, а не по чьей-либо просьбе. Потому я продолжу историю так, как посчитаю нужным. Однако заказ на девицу это только начало, ведь Морелло имеет куда большее влияние в городе, а потому он находит способ, как подобраться к Сальери. И выйдя на семью Фрэнка, правой руки Сальери, Фрэнк сдает Сальери в обмен на жену и дочь. А потому, чтобы всех нас не пересажали в тюрьму, Том отправляет на его устранение. Но Фрэнк для нас не сделал ничего плохого, а наоборот, даже в некотором роде помог Томми наконец найти цель в своей жизни. Поэтому при встрече с Фрэнком и его семьей, Том просто не смог нажать на курок. Скажи Дону, что я сожалею о том, что все так закончилось. Для Дона ты мертв, Фрэнк. Если он узнает, что это не так, он не отстанет от тебя. Ну все, иди, давай. Томми, я никогда не забуду вашей доброты. Боже вас благослови. До свидания, мистер. В конце концов, твой лучший друг убьет тебя. Так сказал мне тогда Фрэнк. Потом мне самому приказали убить друга. Да только я этого не сделал. Не делай другому то, чего не хочешь, чтобы сделали с тобой, или как там говорится. А я не хотел, чтобы Поли однажды всадил в меня пулю. Возможно, в тот день я и дал ему повод. Сам виноват. Я просто надеялся, что он любит меня так же, как я люблю Фрэнка.
И несмотря на разногласия Донов, на похороны Фрэнка приезжает Морелло, чтобы отдать ему дань уважения. Но на этом их противостояние не заканчивается. И после покушения на Сальери все становится только хуже. Ведь один из приближенных людей Дона вновь его предает. И нам наконец показывают истинное лицо Сальери. Ведь этот человек занимает место Дона не за красивые глазки. И после покушения на Сальери он собирает своих лучших бойцов, нас естественно, и для начала отправляет на устранение одного депутата, чтобы власти боялись сотрудничать с Морелло, а также на устранение его брата, подложив взрывчатку под машину. Но вместо Серджа в авто садится невинная женщина, которая погибает прямо на глазах Тома. И для него это становится очередным звоночком, что от приказов Сальери гибнут не только преступники, но и ни в чем не виновные люди. В конечном счете Том заканчивает работу Серджа и самим Морелло, а потому единственным авторитетом в городе остается Сальери. И если копнуть немного в прошлое, то оказывается, что раньше Сальери и Морелло были хорошими друзьями. Ну как сказать друзьями? Они были капо в криминальной семье Дона Пепони, но в результате срыва одной сделки Пепони погиб. И после смерти главы семьи их пути разошлись, и отношения перетекли во вражеские, поскольку они начали обвинять друг друга в его смерти. Но теперь, когда Сальери стал единственным Доном в городе, все продажные копы и депутаты стали под его крыло, а те, кто пытались встать против Дона, получали пулю в лоб. Так продолжалось до тех пор, пока однажды Сальери не решил обмануть своих капо. Вместо груза с краденными бриллиантами оказывается белый порошок, и получается, что Дон нарушает собственный устав, отчего уставшие от такой жизни Том и Полли решают вконец завязать с этим делом, напоследок ограбив банк. И само ограбление прошло идеально. Однако на следующий день вместо побега из города Том находит в квартире Полли его мертвое тело, а на телефон приходит звонок от Сэма, который обещает нам помочь сбежать из города. Поэтому, встретив его в галерее, мы натыкаемся на засаду от Сэма, и он рассказывает нам о том, что Дон Сальери прекрасно осведомлен о том, что Том оставил в живых эту девицу, а также Фрэнка, и о них уже позаботились. А потому теперь очередь Тома. И это самая сложная локация за всю игру, так как нам предстоит отстреливать бандитов Сальери буквально на каждом углу, имея при себе только пистолет. А потому за неимением арсенала Винни нам придется отстреливаться тем, что попадет под руку, и мое почтение за стрельбу в ремейке. Хоть все остальное и выполнено на пососном уровне, но стрельба — это то, ради чего хочется играть в эту игру. Ведь, как ни странно, у каждого оружия имеется уникальная отдача, а также импакт от стрельбы, который наблюдаешь на противниках. И перебив всех в галерее, мы добираемся до Сэма, который решает надавить на жалость, но Том зашел уже слишком далеко. И вот мы здесь, в самом начале этой истории, где, рассказав обо всем Федералу, попадаем под программу защиты свидетелей, и сев за свои преступления в тюрьму, Том закладывает всю свою преступную семью для защиты жены и дочки. Сальери получил пожизненное, а пара громил даже по вышке. Самый легкий приговор был 8 лет. Все это время я провел в секретном месте в закрытой камере без посещений. Ни разу не видел Сару и малышку. В конце концов, оно того стоило. Норман устроил нам смену документов и переселил на другой конец штата. Я получил работу водителя в серьезной компании. Мы всю жизнь начали сначала. Эта идиллия была прервана лишь войной, но и ее мы пережили. Мистер Анджело, Да. мистер Сальери передает вам поклон. Знаете, этот мир не управляется законами, написанными на бумаге. Он управляется людьми. Одними в соответствии с законом, другими нет. От каждого человека зависит, каким будет его мир, каким он его сделает. А еще вам нужна уйма везения, чтобы кто-нибудь другой не превратил вашу жизнь в ад. И все не так просто, как нас учили в начальной школе. Но все же хорошо иметь твердые убеждения и придерживаться их. В браке, в преступлении, в войне, везде и всегда. Я все запорол, так же, как Полли и Сэм. Мы хотели жить лучше, но в конце концов попали гораздо хуже, чем остальные. Знаете, я думаю, что во всем надо знать меру. Да, меру, вот хорошее слово. Тот, кто хочет слишком много, рискует потерять абсолютно все. Правда, тот, кто слишком мало хочет от жизни, может вообще ничего не получить.